домашний, сладкий. Пупик и сердечко. Украинский борщ с домашнего петушка – это сила. Приготовление борща существует очень и очень много видов. По моему мнению, самый лучший навар – это с домашнего петушка. Да, он долго варится, 1,5 часа, но бульон получится просто супер. И свинина хороша, и говядина, и постный борщ, и зеленый борщ. Все это мы будем в будущем с вами готовить. Первое, нужно разделать петушка и поставить вариться бульон. Приступим. Для борща я заднюю часть у курицы удалю. На 10-литровую кастрюлю мне понадобится 2 ножки, 2 бедра, 2 крыла разделанные, шея, пупик, сердечко и задняя часть разрубленная пополам. 10-литровую кастрюлю я буду набирать до половины. Так как у меня еще будут овощи, кастрюля у меня получится полная. Сейчас вода закипит, и в кипящую воду буду отправлять петушка. Если взять 1000 хозяек или хозяинов, дать одинаковые ингредиенты, у всех будет борщ абсолютно разный. Потому что в борщ надо вкладывать душу, что мы сегодня и сделаем. А душа у каждого разная. Сильный ветер поднялся, поэтому печку я убрал в помещение. Для бульона нарежем овощи. Потому что часть овощей мы будем проваривать, а часть мы будем обжаривать. На свой объем я возьму одну среднюю морковку для варки. Одна луковица у меня пойдет в зажарку, а одна будет у меня вариться в сыром виде. Если вы хотите получить настоящий украинский борщ, ароматный,
Буряк нужно вываривать, он не жарится, он не пассируется, он вываривается. От него это идет вот этот специфический вкус свекольника. У него будет правильный цвет, и самое главное, у него будет правильный вкус. Поэтому еще раз говорю, буряк нужно вываривать. Так как этот корень очень тяжелый, ему вариться дольше всего, я его буду отправлять первый. На наш с вами объем мы возьмем 2 средних буряка. Так как домашний петушок варится 1,5 часа, сейчас я буду варить петушка, и где-то полчаса я буду варить вместе с буряком. Поэтому на будущее вы должны знать, буряк вы отправляете за полчаса до остальных ингредиентов. Если у вас соломка крупновата, можете разделить ее пополам. Капусты нужно много. Она хорошо уваривается, но ее очень правильно нужно варить. Ее самое главное не переварить, чтобы не была у вас каша. Итак, овощи для варки мы подготовили. Теперь подготовим овощи для зажарки. И берем мелким кубиком, нарезаем лук и морковку на терочку мелкую. Крупнее не нужно. Для зажарки я вам рекомендую брать домашнее масло для жарки. Обязательно нам для зажарки понадобится томатная заправка. Мы ее делаем сами, это с домашних помидор. Помидоры перекрученные на мясорубке и проварены где-то 30-40 минут. И получается то, что нужно для борща. Зажарочку зажариваем хорошо. Тем вкуснее будет у вас борщ. Но не пережарьте, смотрите. Если вы только подпарите и отправите, это будет совсем не тот вкус. Овощи очень сильно на себя потянули масло хорошо. И отправляем литр томатной заправки. На мой объем 10-литровую кастрюлю, на мой объем овощей я добавлю 1,5 столовые ложки сахара. Сахар придаст вкус борщу. Зажарочка готова. Я ее протушил минут 5-7, чтобы немножко подпарилась. Все. Подготовим закуску украинскую. Сало, чеснок и укроп. Очень хорошо идет на черный хлеб, под 50 грамм и под борщ. Вкусная закуска. Значит, первое. Берем соленое сало. Значит, как солится сало? Режете на куски вашего размера, какие вам нужны. Засыпается хорошо солью. Часов 5. В теплое место, чтобы просолилось. Заматывайте в пергамент, отправляйте в холодильник спустя 5 часов. И на следующий день у вас уже сало будет готово. Лук с морковкой варим до готовности. Мелко порубим. И вмешиваем сюда. И помимо укропа, чеснока и сала,
Возьмем черный перец. Ух, аромат. Отлично. И отправим в холодильник, чтобы немножко подзастыло. Вот что значит вываренный буряк. Когда он вываренный, он прозрачный. Когда он красный, он для борща не годится. Еще варим, сейчас он доготовится. Вслед за картошкой отправлю лавровый лист штучки 3. И отправлю секретный ингредиент. Это молотый сухой укроп. Укроп мы сами выращиваем, собираем зонтики. Процентов на 70 вы перебиваете в кофемолке. Вот так вот он выглядит. И отправляете в борщ где-то столовая ложка с горкой уже перебитого. И тогда настоящий украинский борщ у вас получится ароматным. Ждем, чтобы картошка приготовилась на 50%. И потом будем отправлять капусту. Как только капуста закипит, отправляем в зажарку, солим и доводим до готовности. Тут теперь очень важный момент. Капусту не переварить. Капуста должна у вас быть проваренная, но подхрустывать. Свежий укроп будем тоже отправлять в борщ в конце. Густой, наваристый. Как только посолили, доходит у вас борщ до кипения, сразу отправляете зелень, выключаете и даете ему настаиваться. У вас капуста и зелень дойдут. Наваристый. Во рту какой-то праздник. Не могу передать вам этот вкус. Однозначно повторите этот рецепт борща. Однозначно. Дальше, следующее. Продегустируем сало с горчицей. Какой густой, наваристый. Пробуем гущу. Капуста у нас не переваренная получилась, как раз подхрустывает. Я такую люблю. Когда сильно переварят, либо не доварят, это немножко не то. Так, теперь следующее. Дегустируем сало с чесноком и с черным перцем.
супер. И сало с луком. Первое место — это закуска наша, которую мы приготовили. Второе место — это хлеб, чеснок и сало с черным перцем. Третье место — это сало, лук. И четвертое место — горчица с хреном. Я вам всем хочу пожелать приятного аппетита, хорошего настроения, добра, уюта, спокойствия в семьях. Всего вам самого хорошего. До новых встреч. Пока. Да, ребята, вот такой нужно борщ варить. Я думаю, такой борщ зайдет в вашу коллекцию. Забыли петушка продегустировать. Красавчик домашний. Попробуйте с петушка сделать, я думаю, вам понравится. Либо с домашней, с курочки, несушки. Только не с магазина, не вздумайте магазин брать. Ищите домашнюю, которая такая дубовая. Вот с нее у вас будет настоящий навар. Пока!